Незвычайный птушиный двор. Десятки видовых затишных птушек прописались на присядебном участке Жихара-Бреста. У их лику их довольно редкие попугаи. Сидосподобием наш климат. Доведемся с наступного материала. Иди сюда. Как накормить своих гадаванцев, Борис Шакала что дня поднимается у 4 ранницы. В рационе птушек орехи, садовина, каши, насиньи и специальный корм с витаминами. Трехразовое харчевание, как минимум. Обовязковая чистка кавальеру дезинфекция. Утримание такого птушника за не нестанных, плюс колоссальная праца и великая отказность. У вольерах соседничают австралийские чубатые голубы, африканские белотворые совы сплюшки священные майны, попугаи разных видов и померов. Про своих гадав Господар птушника может говорить годинами. Например, корылы настолько приязные попугаи, что свое жизнь делят с урагусами, берастянками, шаглами, пуночкой и иншими дикими птушками. А у этих яловых дуплянках гнездуются блакитные попугаи. Птицы любят очень много растительной пищи. Отсюда их и название – группа травянистых попугаев. Вот, поэтому постоянно приходится подвешивать веники из пастушьей сумки, из пшеницы, из пайзы, из полузрелого проса. А эти вот расписные или китайские перебела практически наземный образ жизни ведут. Птицы очень красиво такуют и издают приятнейшие звуки. Особенно в теплые ночи. Житем птушек Борис стекавится с дятинства. Разом с братом Сергеем, який у в и они створили уникальную для краины коллекцию экзотичных птушек. Шакалы стали первыми орнитологами в Советском Союзе, яким удалось отрывать потомство от кубинского Амазона. Вот это сине-желтые ары. Им уже порядка 10 лет. Они уже э, трижды давали птенцов. Это нечастые случаи среди любителей и даже зоопарков, чтобы удавалось разводить птицы. Там вот малые желтохохлые кокоды или желтощеки, островная птица с Индонезии. Также неоднократно были птенцы. выпадак пахаладання для птушак домкі якія баграюцца актыўнасць птушак зімой падае кажа арнітолог і ўсё ж некаторыя экзоты загады жыцця ў, за ў наш шыротах адаптаваліся і не проста пераноссяць з тэмпературу до -25 але нават гняздуюцца зімой Участак у арнітолага невялікі каля вось соток але і тут ён здолеў стварыць трапічны куток прыроды і прыгажосці для бары са шакала птушки ўжо даўно не просто хоббі а філасофія жыцця.